Добрый день, уважаемые коллеги. Давайте с вами начнем нашу работу. Несмотря на то, что за окном у большинства из нас зима, тем не менее отрицательная температура, сегодняшняя тема даже, наверное, будет очень актуальна. Так, мне уже показали, соответственно, что слышимость вроде бы неплохая. Звук проходит неплохо, поэтому если у вас будут какие-то замечания, мы постараемся что-нибудь сделать. Но звук уже стоит на максимуме. Я хочу единственное, что вас предупредить, поэтому единственный выход – это говорить чуть громче. Сегодняшняя тема, она является, не естественно, скажем так, темой очень такой, заканчивающий нашу тему бронхолегочных аппарата, но тем не менее очень важный. Многие задают вопросы о том, что действительно где-то в носоглотке или в бронхах существует воспалительный процесс, который по своим каким-то особенностям приводит к формированию такого симптома, как кашель. Поэтому бывает очень сложно доктору определить, что является источником нашего кашля. Кашель, как вы знаете, бывает сухой, когда нет мокроты, надсадный, такой приступообразный. И, соответственно, может быть, где-то существует и кашель влажный, то есть с мокротой. Поэтому мы сегодня решаем этот вопрос все так же, как и решали наши предки, врачи, которые вооружались фонендоскопом и слушали пациента. Именно обычный инструмент фонендоскоп позволяет при выслушивании определить, только надо слушать очень правильно и в нужном месте. Если вы приходите к доктору, и он пытается в ответ на ваши жалобы о кашле или каких-то других респираторных симптомов, одышки, появления мокроты, выслушать вас, то есть прикладывает фонендоскоп к грудной клетке спереди, то это врач, который ничего не понимает в причинах кашля и не является специалистом по лечению заболеваний органов дыхания. Наши бронхи устроены таким образом, что большая часть их расположена и, вернее так, сконцентрирована даже в нижне-задних отделах легких. То есть если слушать правильно своего пациента, то трубку фонендоскопа нужно располагать именно в межлопаточной области, ниже угла лопаток, то есть слушать одновременно справа и слева, прося своего пациента задерживать дыхание, покашлять. Дело в том, что если процесс локализуется не в верхних дыхательных путях, там в носоглотке или носовых ходах, то над областью проекции бронхов вы услышите, доктора услышат, если так можно сказать, различные виды дыхательных шумов, которые чаще всего и являются признаком наличия поражения бронхов. Опять же, неважно совершенно, кашель сухой или влажный, тем не менее, наличие на резком выдохе влажных или сухих хрипов говорит о том, что именно бронхи виноваты в формировании того кашля, по поводу которого вы обратились к доктору. Почему я говорю о таких, казалось бы, чисто медицинских деталях? Тем не менее, многие очень, к сожалению, доктора и пациенты не могут оценить, верно ли ставится диагноз, и, соответственно, верно ли вы сами выбираете лечение, если это касается, в частности, биорезонансной терапии, или это результат, скажем так, согласитесь, процесс, коррегирующий процесс носоглотки, а в данном случае имеет место бронхит. Диагноз пневмонии ушами поставить невозможно. Диагноз воспаления легких всегда ставится
после рентгеновского обследования. Именно выполнение обзорной рентгенограммы, крупный такой документ, который соответствует размерам вашей грудной клетки, желательно в 2 проекциях. И только тогда, когда рентгенолог или доктор, который умеет читать снимки, посмотрит и скажет, да, есть тень, выставляется диагноз пневмонии и назначаются или не назначаются антибактериальные препараты. Вот такова наша действительность. К сожалению, на практике все это выглядит совершенно не так. И очень многие люди имеют диагноз хронического бронхита не выставленным и, следовательно, не имеют совершенно никакого представления о том, что все проблемы именно локализуются в трахеобронхиальном дереве. Еще хочу подчеркнуть такой момент, что у нас легких 2, и поэтому при бронхите хрипы слышны с обеих сторон, а не над ним, скажем так, не справа, не слева. Такого просто не бывает физиологически. Поэтому, если говорят, что бронхит какого-то одного легкого или с одной стороны, то это вообще не соответствует действительности. Так не бывает. Обычно это ошибки доктора, который обследует вас и ставит вам диагноз. Ну, это вот такие небольшие пояснения, которые могут вам пригодиться в вашей практической жизни. Ну, а теперь продолжим наше обсуждение темы, которая, естественно, будет вас интересовать. Что, собственно, мы имеем в виду? Действительно, бронхит, как вы видите на картинке, затрагивает прежде всего трахеобронхиальное дерево. Трахея – самый крупный отдел, который непосредственно располагается за грудиной. Поражение этого органа редко когда проходит незамеченным своим владельцам, потому что кашель, как правило, сухой и надсадный, появляются боли за грудиной, иногда ошибочно принимаемые даже за сердечные боли. Дальше идет правый и левый бронх, который продолжает трахею. И уже идет ветвление бронхиального дерева на более мелкие бронхи, которые обеспечивают, собственно, каждый участочек легкого воздухоносными путями. Бронхи сами никакого отношения к кислородному обмену, естественно, не имеют, но являются самыми крупными воздухоносными путями, по которым воздух на вдохе проникает в легкие и на выдохе уже выходит непосредственно обратно. Мы сейчас прекрасно знаем, что, естественно, трахеобронхиальное дерево, оно не отграничено только бронхами или трахеей. К органам дыхания относятся и верхние дыхательные пути, специализация по обследованию этих органов принадлежит отоларингологам, и о патологии этой части органов мы уже говорили, программа соответствующая на прошлом вебинаре была предложена вам. А теперь поговорим непосредственно о том, что происходит, собственно, в воздухоносных путях. Бронхит вообще это переводится на русский нормальный язык как воспаление слизистой оболочки бронхов. Бронхит делится на острый, когда он впервые возникает, как эпизод, или хронический бронхит. Острый бронхит чаще всего связан с коковой инфекцией, и причинами его являются обычные стрептококки, пневмококки. Он часто бывает вторичным и сопровождает такие тяжелые вирусные заболевания, как грипп, кор, коклюш. Бронхит может возникать при попадании раздражающих химических веществ в дыхательные пути, то есть возникает повреждение слизистой оболочки бронхов, а также при обычной банальной респираторной вирусной инфекции. Существует несколько видов вируса, специализацией которой является поражение трахеи и бронхов. Это, как правило, вирусы парагриппа и аденовирусы. Именно эти вирусы буквально счищают, включая вирус гриппа, конечно, буквально счищают, сдирают слизистую оболочку бронхов иногда на всем протяжении. И если не провести программу восстановления слизистой оболочки после перенесенного такого заболевания, процесс остается в бронхах, слизистая сохраняет
пытается, конечно, организм восстановить, но полностью не удается. И состоя в бронхах, да и в носоглотке, остаются очаги воспаления. И тогда острый бронхит легко переходит в хронический. Мы никогда не ставим диагноз хронического бронхита, даже если он соответствует критериям. То есть ребенок или взрослый кашляет не менее 2 лет, где-то 2 эпизода кашля в течение года. Это таково определение ВОЗ. На практике это все выглядит в жизни, конечно, иначе. Но тем не менее, это нам позволяет, естественно, говорить о наличии хронического бронхита. И эти эпизоды кашля сухого или влажного сопровождаются респираторной симптоматикой со стороны бронхиального дерева. То, о чем я вам говорила. Детям мы до 13 лет не ставим диагноз хронического бронхита, даже если все эти эпизоды присутствуют. Есть аналог хронического бронхита, понятие – это рецидивирующий бронхит. Собственно, это разделяется чисто словесно, и поэтому, что хронический бронхит дает обострение несколько раз в году, иногда гораздо чаще, чем 2 раза в год, все это провоцируется вышеперечисленными факторами. Или он дает рецидивы, обострение. Это уже тавтология в чистом виде. Тем не менее, диагноз хронического бронхита в нашем населении соответствует почти 100% практике. Однако взрослые люди возмущаются, когда им говорят об этом, и считают, что у них-то вот, персонально этого данного конкретного человека быть такого не может. А когда спрашиваешь в аудитории при чтении лекции или проведении вебинара, кто-нибудь вообще восстанавливал после ОРЗ или воспаления носоглотки слизистую оболочку, оказывается, что нет, этого никто не делал. Отболел, вроде бы как бы выздоровел, и на этом все проблемы закончились. На самом деле так не бывает. Если вы регулярно не восстанавливаете слизистую оболочку, вы не восстанавливаете иммунитет, о чем мы говорили в самом первом семинаре, касающемся проблем бронхолегочного аппарата. Поэтому при отсутствии иммунитета постоянно тлеет воспаление в бронхиальном дереве, а поскольку стенки бронхов вплотную прилегают к легочной ткани, в любой момент может развиться и легочный воспалительный процесс, который, в общем-то, не зря называется бронхопневмонией, поскольку воспаление переходит с постоянно существующего очага воспаления непосредственно стенки бронха на легочную ткань. И это может повторяться неоднократно. И на месте воспаления легких развивается эмфизема, пневмосклероз, те самые изменения рубцового или, наоборот, легочная ткань вздувается дистрофически, не выпуская воздух. При выдохе полностью альвеолы не спадаются, поскольку в них поврежден сурфактант, защитная оболочка, не дающая нашим альвеолам спадаться. Вот такая вот печальная ситуация. Это может привести к деформации бронхов, когда постоянно в мелких самых бронхах, переходящих в легочную ткань, они не имеют такого толстого хрящевого каркаса, как более крупные бронхи. Они легко деформируются, там остается инфекция, развивается нагноительный процесс и формируются тяжелейшие хронические осложнения любого хронического бронхита. Это различные виды бронхоэктаз, или у детей часто, к сожалению, родители, имеющие собственную бронхолегочную патологию, передают это генетически, и у детей часто встречаются различные варианты врожденной патологии. То есть бронхоэктаза взрослых соответствует понятию у детей это наличие простой или кистозной гипоплазии, то есть недоразвитие бронхов. Легочной ткани в таких недоразвитых участках нет, имеются лишь очаги гнойной инфекции, где постепенно развивается, соответственно, нагноительный, тяжелый, бактериальный или ассоциированный с грибами, паразитами процесс, который практически трудно лечить, поскольку именно в бронхи антибактериальные и другие противовоспалительные препараты практически не проникают. Легче вылечить пневмонию. А если воспалительный процесс
Стомобильное кровоснабжение, легко все препараты доходят до очагов воспаления. Пневмония, она сурово смотрится, плохо переносится, клиническая симптоматика иногда очень тяжелая, но тем не менее она может рассосаться и самостоятельно, оставившая после себя, конечно, большое количество остаточных изменений. А вот бронхит вылечить довольно сложно фармакологическими средствами и даже травами, потому что проведение каких-либо ингаляций, это в лучшем случае наши ингаляторы даже, которые имеются в поликлиниках, так называемые ультразвуковые ингаляторы, развивают скорость лечебных частиц до такого низкого уровня, несмотря на то, что это ультразвуковой аппарат, редко доходит до места разветвления бронхов. То есть это практически лечение трахеита. А домашнее лечение с помощью введения извне различных противовоспалительных препаратов или дышания над картошкой, это тоже в лучшем случае гортань, некоторая часть трахеи, но никак не бронхи. Поэтому применение каких-либо растираний и прочих картишников и физиотерапевтических процедур имеет значение, но это вторично. Лечить воспалительный процесс при бронхите надо, как это полагается, изнутри, то есть лечить воспаление слизистой оболочки, управлять непосредственно нашим выделением мокроты, восстанавливать дренаж бронхов, ликвидировать бронхоспазм, это восстановление моторики бронхов. То есть тут проблем достаточно много. Поэтому именно биорезонансная терапия позволяет решить эти проблемы с эвакуацией противовоспалительной антибактериальной терапии именно в трахеобронхиальном дереве, которое малодоступно обычным методом лечения. Но продолжим нашу беседу непосредственно применительно к хроническому бронхиту. Так же, как и острый хронический бронхит, может развиваться в результате длительного вдыхания пыли, ядовитых газов, каких-либо ирритативных веществ, раздражающих. Естественно, это бронхит курильщика, который, естественно, называется, я вам еще расскажу, как делятся бронхиты по типу течения, который чаще всего протекает непосредственно с явлениями, скажем так, бронхоспазма и сухим кашлем. При застойных явлениях легких, крови в легких, это при заболеваниях сердца, вторичный хронический бронхит. Ну и, естественно, хронический бронхит входит в состав таких хронических легочных заболеваний, как хроническое обструктивное заболевание легких и различные варианты ХНЗ, то есть хронических неспецифических заболеваний легких, в группу которых входит бронхиальная астма в том числе. Дело в том, что во всяком бронхите есть явление аллергическое, составляющее это неизбежно. Ну и при бронхиальной астме всегда составляющей частью является и воспаление слизистой оболочки бронхов. Это следует учитывать, когда пациент является либо аллергиком, либо страдает хроническим неспецифическим заболеванием. То есть несколько раз в году надо проводить курсы лечения против воспаления и повреждения слизистой оболочки бронхов и паразитарной инфекции, которая длительно сохраняется в легочной ткани. Большую роль, конечно, в развитии хронического бронхита играет охлаждение, вдыхание холодного воздуха, переутомление, физическое и нервное напряжение. Как и все органы, бронхи, естественно, иннервируются, и нервы, которыми они управляются, полностью входят в понятие симпатической, парасимпатической нервной системы. Поэтому невротический бронхоспазм и формирование на этой базе, если невроз длится долго, или депрессия, или синдром хронической усталости, все это является фактором, напрямую предрасполагающим к формированию хронического воспалительного очага. Хронического бронхита. Я бы хотела подчеркнуть,
то, к сожалению, у нас складывается такое впечатление иногда, что первая, так сказать, часть бронхита проходит без мокроты, а вторая часть бронхита – это признак затяжного воспаления. Появляется влажный кашель с выделением мокроты. К сожалению, это не всегда правильно. Дело в том, что бронхит в принципе бывает с мокротой и без мокроты. Причем наиболее неприятным является так называемый сухой катаральный бронхит, когда кашель мучителен, мокрота, слизистая повреждена значительно вместе с теми самыми железами, которые выделяют защитную дренажную мокроту, и повреждающий фактор не дает выделяться защитным фактором, о которых я уже говорила, когда говорила о бронхолегочном иммунитете. То есть те самые слизистые элементы защиты, они практически не вырабатываются. Человек помимо надсадного кашля может и почувствовать при существовании бронхита длительностью более недели, появляется некое состояние удушья, иногда ощутимое, если это касается бронхов среднего или мелкого калибра, или сухой мучительный кашель, который характерен для трахеита. Чувство недостатка воздуха и как раз одышка бывает не только при хроническом бронхите, но и при атаке острого. Все зависит от того, какой вирус посетил в данный момент ваше трахеобронхиальное дерево. Например, вирус парагриппа, для него очень характерно существование сухого бронхита с удушьем, когда мокрота практически не выделяется. Возникают мысли о аллергическом воспалении, о бронхиальной астме, диагноз уходит в сторону и, соответственно, в сторону уходит лечение. В то же время, конечно, врачи, пульмонологи предпочитают бронхит с влажным кашлем, когда идет уже выделение защитной мокроты, но в то же время мокрота бывает разная. Она бывает прозрачной, то есть тогда, скорее всего, особой бактериальной и паразитарной инфекции нет, и слизисто-гнойной. Вот это очень характерно для длительно существующего, рецидивирующего или хронического бронхита. В этой ситуации как раз и возникает та самая неприятная как клиническая картина, когда и такие же бронхи пытаются освободиться от мокроты накопившейся. Много мокроты – это тоже плохо, здесь должен быть баланс. И при нарушении этого баланса по выработке эвакуации мокроты может возникнуть резкое усиление моторики бронхов в виде бронхоспазма, то есть сужение бронхов. Бронхи вообще ведут себя как кишечник. Там есть и продольные, и кольцевые, соответственно, мышцы. И от накопления защиты, от накопления мокроты может быть двоякое. Это резкое сужение бронхов, то есть сокращение кольцевидной мускулатуры, или движение бронхов продольных мышц, когда возникает именно кашель, и тогда эвакуация проходит гладко. К сожалению, заказать в кавычках это невозможно. Все зависит от того, какой бронхит существует. Именно для бронхита с слизисто-гнойной мокроты, то есть характерен такой бактериальный процесс, нагноительный паразитарный процесс, может сопровождаться повышением температуры, слабость, недомогание. То есть люди думают, что это пневмония, температура может подниматься даже до 38 градусов. Тем не менее, это элемент просто хронического воспалительного процесса именно в бронхиальном дереве. Все решает, естественно, обследование у врача-пульмонолога. В принципе, здесь существует еще несколько деталей, таких малозначимых для пациентов, но хотя, в общем, может быть, представляющих определенный интерес для обычного человека, пользователя нашего аппарата. Бронхиты, помимо всякого прочего длевения, на острые хронические, на, соответственно, катаральные и обструктивные, то есть с удушьем, делятся еще на первичные и вторичные. Первичность – это первичные бронхиты, это те, которые возникают
непосредственно в трахеобронхиальном дереве и не распространяются на соседние органы ткани, иногда лишь сочетаются с воспалением носоглотки. Как я уже говорила, гортани и трахеи. Вторичные бронхиты являются осложнениями других заболеваний. Как правило, это заболевания сердечно-сосудистой системы, хронического очага воспаления в легочной ткани, различные врожденные заболевания часто сопровождаются формированием хронического бронхита, поэтому никогда нельзя быть уверенным до конца, что действительно этот процесс изолирован и локализуется строго в бронхиальном дереве. Ну и, конечно, вторичным является бронхит, который сосуществует с воспалительным хроническим процессом в легочной ткани, так называемой хронической пневмонии, как принято говорить в детской практике. Острые воспаления в легких, как мы уже говорили, в основном возникают под влиянием различных физических температурных факторов, инфекционных, где на первом месте являются вирусно-бактериальные ассоциации, конечно, возможны бронхиты и паразитарные этиологии, различные варианты хламидии, гистоплазм. Сейчас, к сожалению, это под влиянием лечения нашими антибиотиками формируются даже кандидозные грибковые бронхиты. Это встречается не так редко, как хотелось бы. Но, естественно, токсические элементы, это химические различные аллергизирующие факторы, которые часто очень запускают воспалительный процесс в трахеобронхиальном дереве. Имеется в виду, является пусковым механизмом. Наиболее часто, конечно, бронхит как таковой, или обострение хронического, или обычный острый бронхит возникает в определенные времена года, когда является вокруг нас большое количество респираторных вирусов, а иммунитет находится в состоянии либо возбуждения, как это бывает весной, либо наоборот в состоянии иммунодепрессии, как это бывает осенью. Поэтому именно весной и осенью мы должны почаще вспоминать свои бронхи и, может быть, проводить не только лечебные, но и профилактические программы, потому что во многом коррегирующие лечебные программы, о которых сегодня мы будем говорить, являются и предупреждающими, профилактическими, направленными на то, чтобы вернуть бронхиальному дереву его здоровье с полным комплектом защитных иммунных организмов. И, естественно, не забывать о том, что бронхи – это не частный вариант, это лишь элемент трахеобронхиального дерева, органа дыхания. Это орган важный, но нужно повышать и общую сопротивляемость организма. У нас был вебинар на эту тему, и поэтому, как повысить свой иммунитет весной и осенью, вы уже должны себе представлять. Конечно, вы должны помнить о сегодняшней программе и в то время, когда у вас впервые появляется насморк. И если вы знаете за собой такую неприятную привычку кашлять длительно после респираторно-вирусной инфекции, на фоне респираторной вирусной инфекции, то любые респираторные симптомы являются такие, как охриплость голоса, першение в горле, боли в горле и сухой болезненный кашель, являются предвестниками более грозных симптомов, которые могут развиться чуть позже, когда появится новый очаг воспаления, помимо носоглотки в бронхиальном дереве, появляется и опять усиливается температура, появляется озноб, слабость и, конечно, меняется характер кашля, который становится более глубоким и соответствует фазе развития воспаления в бронхиальном дереве. У детей, да и у взрослых бронхит чаще всего развивается в том случае, когда имеются очаги хронической инфекции в носоглотке. Не зря я в прошлый раз, может быть, не совсем удачном начале, но тем не менее мы поставили эту тему. То есть очагами хронической инфекции являются хронический тонзиллит, гайморит, ринит, синусит, аденоиды у детей, которые являются постоянными
участниками сенсибилизации, то есть аллергизации организма, и меняет иммунологический статус всего организма и иммунологический статус местной защиты легочной и бронхиальной, легочной системы бронхиального дерева. Естественно, вы должны немножечко представлять себе, какие, собственно, процессы происходят при бронхите непосредственно в стенке бронхов. Здесь складывается несколько элементов, которые мы должны будем обязательно учесть при составлении программы лечения бронхита как такового. Прежде всего, это, конечно, воспаление, набухание слизистой оболочки, сужение просвета бронхов, сужение всех воздухоносных путей, нарушение моторики стенки бронхиального дерева, значительное повреждение мерцательного эпителия, ворсинки которого могли бы помочь при их наличии и незатронутости воспалительным процессом именно продренировать бронхи, помочь освободиться от наступившего воспаления. Здесь же надо учесть позицию вегетативной нервной системы. Чаще всего при бронхите всегда присутствует бронхоспазм той или иной степени выраженности. Это тоже надо учитывать. И, естественно, подавить то излишнее или недостаточное вырабатывание железами стенки бронха слизи защитной. В одном случае ее не хватает, и она не смягчает воспаление, и тогда бронхит протекает остро, удушающе и резко. А в другом случае излишнее накопление мокроты, да еще и несущей в себе паразитарную инфекцию, естественно, должно быть удалено из бронхов. Поэтому, да, кашель, несомненно, защитная реакция, но это сигнал для нас, что мы должны помочь бронхиальному дереву избавиться от всех этих компонентов. И, естественно, не забыть паразитарную инфекционную природу этого заболевания. В течение хронического бронхита на слизистой оболочке бронхов бывают такие ситуации, в зависимости от вида паразита, который непосредственно атакует слизистую оболочку, и от состояния предшествующего состояния бронха, могут развиваться довольно тяжелые распространенные поражения слизистой оболочки, когда она счищается, образуется эрозия и язвы на слизистой оболочке, воспаление захватывает всю стенку бронхов и переходит непосредственно на легочную ткань. А при повышенной чувствительности человека к определенным аллергенам, все мы, в общем, при нашем образе жизни и контакте с аллергенами очень часто контактируем с ними. И поэтому вот такая вот сложная ассоциация между инфекцией и аллергенами, все это может сформировать в дальнейшем переход или сочетание обычного бронхита с аллергическими тяжелыми процессами, иногда даже выходящими за пределы бронхиального дерева. Не говоря о бронхиальной астме, это дает отличный толчок аллергического воспаления в носоглотке, вазомоторному риниту, переходит даже на другие органы и ткани, и аллергия приобретает системный характер. Мы уже говорили, что действительно, да, кашель – это первый симптом, и часто пациенты, страдающие бронхитом, говорят, да, когда я ложусь, кашель усиливается, это вполне понятно. Когда человек ложится, мокрота распределяется по стенке бронха и раздражает непосредственно, вызывая кашель. Особенно сильным кашель является или удушье, если это бронхит, скажем, обструктивный, с малым количеством мокроты и преобладанием бронхоспазма, все это чаще всего усиливается в утренние часы, потому что это так называемый дренажный кашель, который не представляет особой опасности, если, конечно, это не приступ удушья, когда кожа приобретает синюшный такой оттенок, цианоза, и возникают признаки дефицита кислорода в организме, то есть дыхательная недостаточность.
Поэтому, если вас беспокоит действительно одышка, затрудненное дыхание, то нужно прежде, чем вы подумаете о сердце, это само собой, подумайте о том, что это возможно, скрыто текущий, хронический, но обструктивный, то есть превалирующий бронхоспастический компонент бронхит. И длиться он может от нескольких недель до нескольких месяцев и даже лет. Мы уже говорили о том, что действительно те факторы, которые находятся вокруг нас, они очень часто усиливают течение, естественное течение заболевания. Люди, страдающие бронхитом, очень часто пренебрегают этим. Подумаешь, кашель. Он может быть посильнее, послабее, можно использовать какие-то фармакопрепараты, подавляющие кашель, но нисколько не уменьшающие воспалительный процесс. Мало того, хочу вам сказать, что то, что стоит на полочках в аптеке, за исключением препаратов класса АЦЦ или мукалтина, это препараты, которые усиливают моторику бронхов и, следовательно, усиливают кашлевой толчок. Поэтому что бы вы ни пили, бромгексин, таблетки с термопсисом, амбробены, все это приводит к тому, что кашель не только не становится меньше, он наоборот значительно усиливается. Поэтому ограниченные возможности фармакотерапии, то, о чем я вам говорила. В то же время, если врач неожиданно совершенно с самого начала назначает только препарат класса АЦЦ, флумуцила, то есть эти препараты, которые буквально заливают бронхи избытком мокроты. Это прекрасная питательная среда для паразитов, и такая помощь паразитарной микрофлоре микробами, паразитами только приветствуется. И такая, и другая терапия, конечно, являются ущербными, односторонними и никак не позволяют управлять процессом в бронхиальном дереве и не приведут к выздоровлению, а могут сформировать либо хронический неспецифический процесс, либо завести человека в тяжелую ситуацию, которая ассоциируется у нас с переходом ХНЦ в бронхиальную астму, что встречается редко, но тем не менее такой вариант развития событий вполне возможен. По степени выраженности воспаления и по степени распространенности процесса по бронхиальному дереву все бронхиты делятся на катаральные, слизисто-гнойные, гнойные, геморрагические даже иногда сильный кашель вызывает, даже и кровотечение из носа или присоединение к мокроте элементов крови. Пугаться не надо, это просто лопаются сосуды мелкие, которые в обильном количестве осуществляют кровоснабжение бронхиального дерева и после излечения основного процесса исчезнут. Особенно часто подобный симптом наблюдается у детей и, в общем, очень пугает родителей. По распространенности воспаления очаговые процессы, конечно, это большая редкость, когда удается ухватить бронхит в самом начале, например, на уровне крупных бронхов. Чаще всего это диффузные воспалительные процессы, двусторонние, когда воспаление захватывает все трахеобронхиальное дерево целиком. Это логично и, в общем, анатомически верно. Поэтому всякая лечебная программа, которая, мы считаем, должна, естественно, не только устранять основные причины возникновения бронхита, но и, я думаю, очень важным является для нас с вами это управление процессом, координировать не только активность воспаления, но и обеспечить нормальный дренаж бронхов, управлять непосредственно слизисто-гнойным воспалением, простимулировать возникновение именно вопросов таких, скажем, решить вопросы с токсинами и паразитами и простимулировать местные иммунные защиты. Вот это все это нужно учесть при составлении нашей системной программы. Некоторые очень
как-то относятся к выражению системно, представляют в себе что-то такое необыкновенное, тем не менее, это программа, которая учитывает все механизмы, приведшие к тому или иному заболеванию, ну и, соответственно, выступающие против развития этого заболевания, как в принципе, так и по каждому указанному признаку, о которых я уже говорила. А вот первая наша программа, это программа коррекции кашля, то есть практически коррекции и лечения и восстановления бронхов. Обратите внимание на курс. Каждый курс должен составлять не меньше 20 дней. За меньшее количество дней, чем за 3 недели, вылечить, более-менее вылечить и добиться выздоровления человека от атаки острого бронхита или рецидива хронического нам не удастся. Дальше написано повторение по мере необходимости. Ну, учитывая, что мы с вами люди взрослые и довольно часто допускаем эпизоды кашля после ОРЗ, то есть вы имеете в виду, вот эту программу нужно сделать после того, как вы отболели любым респираторным заболеванием. А уж если появился кашель, это прямое показание к назначению этой программы. И повторить ее можно для закрепления результатов. То есть она же может служить и профилактическим мероприятием на фоне респираторно-вирусной инфекции. Вторая программа, предоставленная вашему вниманию, это программа для аппаратов с программным обеспечением универсала. Здесь вы видите действительно опять 3-недельный курс, где мы легко видим различные системные большие программы, которые являются, естественно, многочастотными, и они направлены на то, о чем я уже говорила, на борьбу с паразитами, на борьбу с кашлем, на влияние бронхита на соседние органы, то есть и профилактику осложнений. Это и все виды предполагающихся воспалительных составляющих, и аллергический, и спастический компонент, о котором мы уже говорили. Здесь учтено влияние нервной системы, рефлекторный кашель и непосредственно комплексы, восстанавливающие как сами бронхи, так и защитные его механизмы. Ну, конечно, детоксикация без этого обойтись невозможно. И если процесс хронический, то частотная программа «Плохо идущий процесс излечения» позволит добиться лучших результатов при снятии обострения хронически волнообразно протекающего процесса. Программа достаточно простая. Употребляете вы ее точно так же, как и предыдущую пользуетесь, то есть либо при обострении с наличием кашля, бронхитического процесса, либо для профилактики формирования бронхита при респираторной вирусной инфекции для восстановления всех защитных механизмов и ликвидации всех возможных механизмов защиты и ликвидации всех возможных механизмов поддержания и провоцирования воспалительного процесса в трахеобронхиальном дереве. И, наконец, наше последнее пожелание, о котором мы всегда говорим, когда уже заканчиваем практически наш вебинар, это пожелание нашей компании, чтобы вы были здоровы и не допускали формирования у себя в трахеобронхиальном дереве такого неприятного процесса, как бронхит. Это возможно, поверьте мне, и это вполне законное пожелание тем людям, которые непосредственно пользуются биорезонансной терапией. Тем более накануне надвигающихся праздников и различных встречи друг с другом, это все усиливает явление контакта и провоцирует формирование не только простудных заболеваний, но и бронхита как такового. Ну что ж, на этом я сегодня с вами хочу проститься, поблагодарить вас за внимание. Если у вас нет никаких вопросов
по прочитанному материалу сегодня. Поскольку это соответствует буквально моей специальности. Да, программы паразиты детокс позволяют уничтожить всех видов, все виды паразитов, которые и стафилококки в том числе. Хотя, в общем, стафилококки как раз крайне редко являются. Хотя стрептококки, стафилококки, эти программы, они вполне дееспособны в качестве дополнительной программы, которую вы можете включить в предложенные. Это не абсолют, то есть вы можете включать в эту программу дополнительные программы, она сделана так, чтобы это не повредило вашему здоровью и помогло оставаться здоровыми долгие годы. Теперь у меня один еще вопрос к вам, пока вы не ушли из... Следующую тему, которую бы я хотела поставить, у нас есть выбор здесь. Не знаю, насколько вам интересна пневмония, то есть воспаление легких. Здесь можно взять программу, касающуюся или пневмонии, или таких явлений, как эмфизема и пневмосклероз, которые очень часто спрашивают пациенты в возрасте, или программу борьбы с ночным апноэ, то есть нарушением остановки дыхания и храпом. Вот что вы бы хотели в ближайшее время услышать из этих предложенных тем? Так, эмфизема. Вот я тоже больше склоняюсь к этому, потому что пневмонию мы неизбежно. Так, вот так, эмфизема, храп, все, понятно. Про храп. Хорошо, давайте сделаем так. Вначале поговорим про ночной храп и апноэ. Дальше мононуклеоз. Ну, вы знаете, мононуклеоз заболевание ничего особенного, так сказать, не представляющего. Это одно из респираторно-вирусных инфекций, вы совершенно спокойно можете пользоваться. Да, при мононуклеозе в основном это лимфатический аппарат затрагивается, но тем не менее при этом процессе мононуклеары, которые остаются в крови различных вариантов течения мононуклеоза, воспользуйтесь программой паразиты детокс и лимфодетокс. Больше, в общем-то, тут и ничего и не требуется, поскольку заболевание довольно такое банальное. Хотя и понятно. Кстати, храп – это тоже про органы дыхания, помимо, так сказать, чисто звуковых элементов. Эта программа будет связана как раз с носоглоткой и с органами дыхания. А далее уже эмфизема и пневмосклероз, чтобы действительно закончить эту тему. Ну что ж, я с вами прощаюсь. Мы подумаем насчет тематики. Мы с вами все, что нужно, обсудили, касающиеся этой тематики. Мне тоже было очень приятно. Это точно. Вот с Валерием я согласна. Плевриты. Видите ли, есть темы, которые, в общем, не являются общерекомендуемыми. Плеврит – заболевание, которое связано с определенным, чаще всего, с двумя процессами, которые не являются, собственно, такими проблемами, которые можно было бы в общем порядке рекомендовать для каждого пользователя. Плеврит – вопрос индивидуальной диагностики и дифференциальной диагностики между, скажем так, туберкулезом, опухолевым процессом или сердечной недостаточностью. Все это делается строго в условиях стационара. Поэтому эту тему обсуждать мы вряд ли здесь будем, потому что она все поэтапно. Про бронхолегочную систему. Легкие хотите? Ну хорошо, я учту ваши пожелания. На этом я с вами прощаюсь.
До свидания. Через недельку мы с вами снова встретимся. Спасибо.